Как долго длится ночь? Ответа нет. Во мгле веков слепое время кружит, неведом путь. Дорога неизвестна, и у подножия гор такая тьма. Словно в глазницах мертвого ракшаса и груды облаков закрыли небо, и чернота в пещерах и лощинах, как будто ночь разорвана на части, на горизонте огненное буйство. Быть может, это око злой планеты или голода предвечного язык? Кругом предметы, словно бред тифозный, зарывшиеся в пыль остатки жизни. То мощная разрушенная арка, то мост, забытый над рекой безводной, алтарь. В змеиных норах храм без бога и лестница, что в пустоту ведет. Вдруг в воздухе раздался грозный гул, то рев воды, брега ущелья рвущий, или мантра кшиви, что шаткок бормочет в бездумной пляске, бешено кружась, или гибнет лес, охваченный пожаром. И в этом реве тайный ручеек, неясный сквозь шум, проносит звуки, и он, поток той лавы, что вулканом извергнута, в нем низкая молва, и шепот зависти, и резкий смех, а люди там, истории листки, снуют туда, сюда, от факельного света и от тени, татуировка ужаса на лицах. Вдруг беспричинным схвачен подозрением, безумец бьет соседа своего, и тут и там уже бушует ссора. И женщина какая-то рыдает и шепчет: «Наш несчастный сын погиб». И в сладострастии, утонув, другая бормочет: «Все на этом свете вздор». Сидит недвижно на вершине горной, в безмолвии белом тот, кто предан Богу, взгляд зоркий в небе, ищет света луч, чернеют тучи, филины кричат, но он вещает: «Не пугайтесь, братья, и помните, что человек велик, а те лишь силе изначальной верят. И праведность зовут самообманом, и, получив удар, кричат: «Где брат наш?» И слышатся в ответ: «С тобою рядом». Во тьме не видят, спорят: «Это речь? Одно притворство, чтоб себя утешить». И человек бороться будет вечно за право обладать пустым видением в усеянной колючками пустыне. Светлеет небо, звезда рассвета на востоке блещет, земля вздохнула вздохом облегчения, листва лесов волнами заходила, на ветках птицы сладостно запели, и предводители рек. Настало время. Какое время? Время выступать, движение, паломничество, время. И вот сидят, и думают они, смысл слов его для них остался темен, по-своему его постигнул каждый. Коснулось утро глубины земной, и корни бытия пришли в движение. Откуда-то донесся слабый голос, и на ухо он людям стал шептать: «Пришла пора пуститься в путь к успеху». И это слово в горле у толпы движение обрело в порыве мощном. Мужчины к небу обратили взор, ладони у чела сложили жены. Обрадовались, засмеялись дети, украсил луч сандаловым узором чело ведущего. И все вскричали: «О, брат наш, почитаем мы тебя!» Паломники сходились отовсюду,
через горы, моря, по степям бескрайним, из той страны, где Нил, и той, где Ганга, с Тибета, плоскогорья ледяного, издавленных стенами городов, путь прорубая сквозь леса густые, тот на коне был, на слоне другой, кто в колеснице под роскошным стягом. Жрецы читали разные молитвы, прошел раджа с вооруженной свитой. Под неумолчный гулкий гром литавр, монах буддийский в рубище явился, пришли, сияя золотом, вельможи, и, оттолкнув учителя, проворно явился легким шагом ученик. А женщин сколько, дев и матерей, на блюдах их сандал, питье в кувшинах, блудницы там, их голоса крикливы, наряды поражают пестротой, идут, идут хромые и слепые, и те святоши, что святым торгуют, и Бога на базаре продают. Успех, вот их кумир. Их речь темна, в великом имени запрятав алчность. Оправдывают речь с ценой огромной, грабеж бесстыдный, жадность тел нечистых. Заманивают мнимых раем всех. Путь беспощадный, камнями усеян, но предводитель шел, за ним другие, старик и мальчик, и сосущий землю, и тот, кто за бесценок пашет землю. Изранил кто-то ноги и устал, другой разгневан, кто-то весь в сомнениях, считают каждый шаг, когда ж конец, но предводитель только песнь поет, их брови хмуры. Нет пути назад, движение человеческого кома и тень надежды их влекут вперед. Спят мало и почти не отдыхают, друг друга обогнать они хотят, боится каждый оказаться лишним, а день идет за днем. Даль уступает место новой дали, неведомая тайным знаком манит, и все суровее выражение лиц, и все грознее, все сильнее упреки. Настала ночь, постлали все циновки у баньяна, погас светильник от порыва ветра, густы потемки, непрогляден сон, и вдруг один в толпе людей встает, на вожака указывает пальцем и говорит: «Ты, лжец, нас обманул?» Упрек из уст в уста перелетая, сгущался, брань мужчин, проклятье жен, гремели, а один из смельчаков ударил вожака с огромной силой. Лицо его скрывалось в темноте, и все они вставали, чтоб ударить, к земле припала жизнь, утратив тело, оцепенела ночь. Тиха, безмолвно, источник где-то близко рокотал, и в воздухе жил нежный дух жасмина. Наполнил души путников испуг, рыдают жены, им кричат: «Молчите!» Залаявшего пса огладил хлыст и смолкнул лай. Ночь тянется, не хочет уходить, и спор о преступлении все острее, кто говорит, кто плачет, кто орет. Уже кинжал готов покинуть ножны, но в это время тьма небес ослабла, заря светлее разлилась по небу, паломники внезапно замолчали, как пальцем указательным коснулся луч солнечный кровавого чела. И во весь голос зарыдали жены, ладонями мужья закрыли лица, и кто-то убежать хотел, но тщетно. Цепь преступления связывала жертвой, слышны вопросы: «Кто нам путь укажет?» И старец из страны восточной молвил: «Тот и укажет путь, кого убили».
Все головы понуро опустились, и старец снова рек. Его отвергли, в сомнении и гневе погубили, теперь его в любви мы возродим. Он смертью возродился в нашей жизни. Он величайший, победивший смерть. Он величайший, победивший смерть. Тогда все встали и запели хором: «Хвала тебе, о победивший смерть!» И юноши вдруг стали старших звать: «Отправимся же в путь к любви и силе!» И много тысяч голосов вскричало: «Мир этот, завоюемый иной, уже не цель ведет их, а порыв, движение общей воли смерть осилит. Сомнений нет, пред ними ясный путь». И нет уже усталости в ногах, душа убитого внутри их и вокруг. Ведь он победу одержал над смертью, перешагнув уже границу жизни. Идут полями, где посев окончен, и вдоль хранилищ, где лежит зерно, идут по той земле неплодородной, где ждут их те, что худы, как скелеты, идут по многолюдным городам, идут они по местности пустынной, где прошлое в своей померкло славе, мимо домов, разрушенных, несчастных, что, кажется, глумятся над жильцами, влачится время жгучего байшахта. Под вечер вызывают звездочета. Не арка ли вон там надежды нашей? Нет, то закат окрасил облака, и юный голос раздается: «Братья, сквозь ночь должны мы пробиваться к свету, они идут во тьму, дорога словно помогает им, пыль направляет их». Ступней касаясь, безмолвно звезды говорят: «Идите!» И слышен глас убитого: «Не медлить!» В лесной листве, забрызганной росой, заря лучами первыми сверкала, и звездочет промолвил: «Мы пришли!» До горизонта с двух сторон дороги шевелятся колосья в мягком ветре. Ответ земли небесному посланию из горного села в село у речки поток людей струится, как обычно, гончарный круг вращается, гремя, несет дрова. На рынок дровосек пастух на поле выгоняет стадо, к реке кувшины девушки приносят. Но где оплот Раджи? Где рудники? Где книги мантр, в которых смерть и мука? Ученый молвил: «В знаках нет ошибки. Сюда вели и здесь остановились». Так он сказал и голову склонил, и к роднику затем сошел с дороги. Вода из родника течет, как свет, как утро песнь, в которой смех и слезы. И хижина невдалеке, меж пальм, окружена недвижностью, стоит. Поэт к дорогу с берегов нездешних пришел и просит: «Мать, открой мне дверь». Луч солнца тронул запертую дверь, и люди все почуяли в себе слова рождения: «Мать, открой мне дверь». И дверь открылась. Мать на траве сидит, в руках младенец, словно в руках зари звезда рассвета. Коснулось солнце головы младенца, коснулся струн поэт и песнь запел. Да славится родившийся бессмертный! Все слышавшие стали на колени: Раджа и нищий, праведник и грешник, глупец и мудрый. И провозгласили: да славится родившийся бессмертный!